птичка, вторая голубятня. Эта птичка, все, сейчас она полетит. Вот это сейчас будет летать. Летает во всяком случае. Вот это. Все сидеть-то, пока погода хорошая. Можно и полетать. Ветер прижимает их. Ну, ты чё? Собралась отсидеться белая. Ты посмотри, ветер прижимает. Нет, лёта никакого. Никакого лёта. Что ты? Гнет птицу. Сильно. Сильно гнет птицу. Гнет. Вверх не идут при такой. Махнуть тряпкой, но при такой погоде они вверх не пойдут. Ветер жмет их вниз. Ветер жмет вниз их. При такой погоде не идут вверх. Солнышко встал. Нет. Они наверх не хотят идти. Ладно, что их мучить-то? Пускай сидят. Вот приближаю, а то люди снимают одни мухи, не умеют приближать. Я хоть приближаю. Ну, блин. Вот птица в небе. 5 штук. Где остальные, сейчас посмотрим. Да ё-моё, все снова не фокусирует. Как вот с этими телефонами. О, куда прибавлять? 2. Плохо фокусирует. Пять. Где остальные? Не вижу пока. Пока вот 5. Где же остальные, а? Сейчас здесь найдем. Пять штучек есть. Где же остальные кодлы? Столько их много было, что-то я их потерял. Где же остальная куча? Ах ты, блиндушки. Антенна пустая. То ё-моё. Сейчас будем остальных искать. Не знаю, где остальные. Сейчас посмотрим без видео, потом найдем их. Вон вижу красного одного. Ё-моё. Красного вижу одного. Что-то они быстро поднялись, пока я здесь расшугал их. Или кто-то шуганул их, или что. Звонок прервали. WhatsApp 5. Красного вижу высоко. Где-то, значит, наверное, высоки. Вон они, вижу. Вон они. Вижу, их кто-то шуганул, они в сторону ушли. Я ж говорю, где-то должна быть котла. Блин. Да что такое, блин? Не вижу. Они в сторону отошли, кто-то их шуганул, по-видимому. Нет, не вижу. Плохо фокусирует. Не вижу. Вот что-то вижу уже. Белые вижу. 2.
Вот они. Я же говорю, чуть-чуть в сторону отошли. Опять не фокусирует. Да что ты не фокусируешь, а? А вот белых вижу два пятна. Вот снизу. Они лесенкой построились. Там наверху вот где белые, там наверху их много. 6 штук там. Ну, плохо фокусирует. Я думаю, что плохо фокусирует. Вижу два пятна. Вот они подходят. Да, кто-то шуганул их. Угу. Может, и кого-то съел. Потому что же они в стороне-то делают? Все, потерял фокус. Да ты посмотри сегодня, что такое, а? Теряется фокус. Все, сверху ничего, ветер, а снизу вот начали прижимать. Все, вот они начали снизу прижимать, ветер сильный. А сверху ничего. Ну кто-то и шуганул снизу, что они пошли вверх. Так быстро и в сторону. Нет. За деревьями. Снизу прижимает, сверху ничего. Вот они. За деревьями все. Ветер у нас сильный. Это что уже? С воскресенья, после обеда. Да. Вот желтый генический даже полетел. Фу, генический, кировоградский. Сплошной вот он. Он был высоко, первый раз так полетел. Может, будет толк. О, ворона. Вот они подбираются домой. Кто-то их шуганул, да. Не может быть, чтобы они ушли в сторону. Они не уходят. 22 штуки было. Сейчас посчитаем, сколько здесь. Может, кто-то уже где-то наверху, где-то красный высоко был. Я его сейчас не вижу. А нет, вот он красный. С ними уже спустился, да. Где-то еще наверху есть, наверное. Я не вижу, что он 2, 5, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 4, 8 штук нету. Да, вот они уже садятся, все. Где-то наверху сейчас буду искать. Утренняя прогулка. Ветер, конечно, сильноватый. Сверху вроде ничего, а снизу прижимать сильно. Восток. Жмет сильно жмет. Сильно прижимает всю птицу. Ветер сильный. 4 зацепились, 5 там сильно высоко. И что-то не фокусирует. О. И теперь я приловчился руку на камеру класть. Точно, что я переправляю куда-то. 4, 5 зацепились. А эти нет. Минут 10 и все. Ветер сильный. Кое-что зацепилось. Ага, 3. 4, 5 очень высоко. Ну, да что ты не фокусируешь? Не хочет фокусировать, все. Да ты посмотри, теряется фокус и все. О, орел полетел. О, сразу как они чухнули наверх. 7-8 штук. Вот он орел. Вот он сейчас им даст. Все, ушли там. О, высоко там ушли. Это белое, а там выше еще 4 штуки, 5.
Ага, вот я вижу чуть-чуть. Вот орел шуганул. Если он сейчас повернется, то еще не уйдут. Сверху ничего, ветер не сильный. Но уже прибавлять. 2,5 уже прибавил. Это уже сильно. Четверка наверху, четверка снизу. И вот садится один кировоградский. Снизу жмет. Там может унести. Та четверка, они летные. Это вот это тоже. Здесь уже сильные остались. Кировоградский садится. Белую вижу, но сверху четверка еще. Еще выше четверка. Белое пятно вижу. А эти где-то снижаются за деревьями. А, вон вижу белую одну. Да, ветерок сильный. Нет, не видать. Сейчас эти где-то за деревьями. Ой, вот. А, вот вижу, да. Белые там что-то такое. Ну, высоко. Высоко. Там не так сильно. Все, скололась и белая. Вот она пятерка. Угу. Белая скололась тоже. Там наверху не сильный. Вот где-то снизу, где-то за дубы унесло. 3, наверное, штуки должно быть. Пока не выплыли, не вижу. Пока не выплыли, что из-за дубов. Не вижу никого. За дубами сильно там ветер. Пятерка вот. Снижается, ага, снижается. Нет, не вижу за дубами этих. Интересно. Все снижается, снижается. Прижимает, прижимает. А, вот они, тройка. Вот они, тройка. Я же говорю, тройка, да. Вот они, тройка. Ух, как жмет их. И куда-то в кусты. Те пятерка. Пятерка. Все, вот они. Сразу снизу так сразу прижал. Вот они все. Это может один пришел. Да, все, дошли. Все. Вот так. Все, все дома.